В одном из хадисов пророк, саллаллаху алейхи вассалям, раскрыл нам секрет такого дуа, который Аллах непременно принимает, если обратиться в нем к Аллаху с одним великим словом. Что же это за слово? В Сахихе Ибн Хиббана передается, что однажды посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, услышал, как один человек сказал в своей мольбе: «О Аллах, воистину я прошу Тебя тем, что Ты Аллах, и что нет Бога достойного поклонения кроме Тебя, единого, самодостаточного. Ты не родил и не был рожден, и нет никого равного Тебе». И тогда пророк сказал ему: «Ты обратился к Аллаху Его величайшим именем, с которым, если раб попросит Аллаха о чем-либо, то Он дарует ему, а если обратиться с мольбой, то Он ответит ему».